В этом всем вопросе есть еще одна очень важная вещь. Это то, о чем я давал показания весной этого года в Шевченковском суде под присягой, я отвечаю за каждое слово свое, это касалось обстоятельств, связанных с запросом со стороны российского военно-политического руководства, который поступил после этой Минской встречи Порошенко и Путина. Этот запрос поступил в 17 часов 27 августа 2014 года в среду. По тем же самым каналам, по которым в 2014 году, начиная с марта и по середину июня месяца, мне приходилось заниматься первое сначала эвакуацией семей наших военных из Крыма потом выводом наших вооружений и параллельно вызволением из подвалов крымских наших военных, гражданских. Среди них там полковник Мамчур и адмирал Гайдук, бывший командующий ВМС, и нынешний генерал Воронченко, и подполковник, сейчас уже полковник Делетицкий, командующий морской пехотой из Феодосии, его заместитель, и многие другие, всего 40 человек. И поэтому этот канал был протестирован. Мы через него забрали из Крыма помимо наших вот этих заложников, эвакуировали семьи курсантов, лицеистов, военных, моряков из Севастополя. И в общей сложности удалось вывести 3502 единицы военной техники и вооружения, в том числе 92 вертолета и самолета. И практически это ну, прямой канал, очень короткий, так сказать, на высшее военно-политическое руководство Российской Федерации. Так вот, по этому каналу поступил запрос на обмен 10 российских десантников. Это как раз те десантники, которые были задержаны нашими военными. Почему на тот момент это было настолько принципиально? Потому что это были первые в истории того, что происходило на Донбассе, российские военные представители регулярной армии в форме с документами и с оружием. Естественно, они важны были нам, для того, чтобы мы всему миру продемонстрировали, что российская армия есть на нашей территории. Но Путину, понятно, что он уже так сказать, ну, не мог абсолютно снивелировать этот информационный повод, но ему нужно было как можно быстрее его погасить, то есть забрать их к себе. Буквально через считанные дни он уже не считал этих солдат, их уже просто хранили в номерных могилах или сжигали в передвижных крематориях. Но в тот момент времени для него цена вопроса не играла. Я это берусь утверждать. Почему? Потому что... В свое время, занимаясь вызволением вот этих 40 заложников, которые находились как в руках криминалитета в Крыму, вот этой так называемой самообороны, так и в руках российских спецслужб в Крыму, так вот мне удалось забрать 40 в обмен на одного диверсанта. Почему одного? Потому что в тот момент времени это был первый российский грушник, задержанный и изобличенный. И тогда для Путина это был вопрос принципа, это его бравада перед вот этой, извините, братвой, которая его окружает. Потом их уже опять-таки никто уже не считал. Но первый был для него вопросом принципа, и поэтому цена роли не играла. И точно так же вот в тот момент, ради того, чтобы забрать как можно быстрее этих 10 десантников, они были готовы на все. И тогда было предварительно обговорено ну, извините, за такое выражение, меню такое. И что было предложено в ответ на этот запрос? Первое. Передать нам у нас было порядка 400 человек, наших военных, которые ушли из-под обстрела града на территорию Ростовской области. В принципе, там особых споров не было. Они таким табором там их содержали, охраняли, так сказать, и ну, по ним не было каких-то там особых торгов, да? вот эти 400 человек. Второе, речь шла о том, чтобы нам передали, вернули Сенцова и Савченко. Ну, тогда они не были столь раскрученными фигурами, но, тем не менее, они были в списке тех людей, которые были схвачены вот так незаконно и находились в российских тюрьмах. Следующее, это открытие коридора из Иловайского окружения, опять-таки, оно тогда не называлось «Котлом», но это окружение, это была уже проблема, которая нарастала каждый день. Ну и уже так, через запятую, так сказать, я добавил еще возврат корвета Тернополь, который остался один из самых новых наших кроветов, который остался в Севастополе в их руках. И я вам скажу, что вот это встречное предложение не вызвало никаких споров. В принципе, они были готовы. Оно было доложено, и э, споров никаких не было. Более того, э, в течение тех дней, что Киев раздумывал, это были для наших военных в Иловайском котле это были, наверное, самые критические двое суток, когда еще что-то можно было поменять. Так вот, в течение этих двух суток, пока Киев раздумывал, э, российская сторона, наверное, раз двадцать напоминала о своем запросе. То что она готова существовать? Да, так они говорят. Так что, так что, значит, какие мои были действия? Я, ну, просто понимаете, я так немножко обтекаемо говорю об этом канале, потому что э, все это было в свое время изложено в виде э, секретной докладной на имя президента, поэтому я просто не могу заступать за ограничения, связанные с э, тем, что это часть секретного, так сказать, документа. Вот. Поэтому, как только поступил этот запрос, я э, тут же вышел на Ложкина, но пока его так сказать, разыскал, э, это было уже где-то в 22 часа, в среду, э, и он мне сказал, да, э, а, первая реакция была даже вот такая удивительная для меня. Он говорит, так а что мы же этих десантников и так отдаем? Я говорю, как и так? Ну вы что, не понимаете, что это для, для Путина это супер важный? Вот сию секунду для него это суперважный вопрос. И мы можем, не знаю, так сказать, еще какие-то вопросы, наверное, добавлять, попытаться. Но я говорю, вот э, я протестировал вот такой вариант, и он не вызвал какого-то отрицания. А что вы думаете, получится? Я говорю, я уверен в том, что получится. Потому что мне этим приходилось заниматься в течение нескольких месяцев, оно получалось и по этому же самому каналу. Ну хорошо, я доложу, значит, я вам утром позвоню. Утром никаких звонков не произошло, но я человек настойчивый, поэтому я так в среднем раз 15-20 минут набирал приемную Ложкина и говорил, что по очень срочному вопросу. Но обратный звонок я получил где-то в 13.30, который меня тоже так привел, знаете, в состоянии шока. Он говорит, «А Андрей, вы звонили много раз, что вы хотели. Ну, что вам сказать, кроме зубовного скрежета в ответ сложно что-то сформулировать. Я говорю, так ну, ждут ответа. Нам нужно принять решение. Опять вопрос: так вы думаете, получится? Я говорю, я уверен в том, что получится. Хотите, вы занимаетесь, хотите, я этот вопрос развяжу, но им надо заниматься немедленно. Будьте на связи, я вам позвоню до поздней ночи, но ну, я где-то думаю, что, наверное, часов до 12 ночи я набирал с той же настойчивостью раз там 15-20 минут, и ложки на связь не выходил. На следующий день, когда еще можно было все это решать, вот, начиная, ну, они там рано не просыпались, поэтому где-то после 9 я их начал, опять-таки, методично, знаете, извиняюсь за выражение, кошмарить звонками. И представьте себе, я с 9 утра звоню каждые 15 минут, и никто не берет трубки. Ну, Петр Алексеевич у нас уже был недоступен. Вот, есть глава его администрации. В 18 часов мое терпение лопнуло. Я приехал к Авакову в кабинет. И просто с его пульта прямой правительственной связи нажал кнопку, Ложкин схватил трубку. Я ему говорю, Борис Евгеньевич, уже вторые сутки ждут ответа на запрос. Нужно немедленно принимать решение. Звоните ему, вам трубку. Ну вот и так далее. То есть двое суток, там можно все эти диалоги пересказывать, двое суток они не принимали решения. Вот я до сих пор, меня мучает эта мысль, почему. И знаете, я прихожу, наверное, к такому очень э, сложному ответу, но наблюдая за тем, как ведет себя нынешняя власть во всем, в чем угодно, в экономике, в социальной сфере. Вот если не они, то никто. Вы же видели, как где-то с осени 2015 -го года вообще всю, всю эту эпопею с да даже не, не 15-го, а 2014 -го года, всю эту эпопею с обменом пленных, ее превратили просто в пиар-компанию. И она до, до сих пор таковой является. Вот если это для пиара выгодно, то это будет. А если это для пиара сегодня в таком виде не нужно, значит, этого не будет. Мне кажется, что сработало нечто вот такое.